братья и сестры, и молебен совершили. Помолились о укреплении наших сил, как телесных, так и самых главных духовных. Господу нашему Иисусу Христу и святому пророку Божию Иоанну. Память которого молитве на сегодня и усекновение главы которого молитвенно на сегодня воспоминается всем православным миром. Напоминаю, что, конечно, хоть и праздник, но все-таки противостояние между истиной и грехом, в котором истина победила, но все-таки это противостояние произошло из-за наших грехов. Все-таки из-за грехов, страстей и приходей человеческих, и Иоанн Креститель главы лишился в один день. А также Господь в конце концов зашел на крест. Поэтому этот праздник Церковь все-таки ознаменовывает строгим постом. Поэтому я напоминаю всем, что сегодня, помимо пятницы, ведь пятница, как вы знаете, всегда пост, но сегодня особенно строгий пост. Хотелось бы больше провести времени в молитве, в покаянии, в богомыслии, в размышлении вообще о своей жизни. Не в том размышлении, когда мы о скорбях все переживаем и не знаем, как где взять деньги на оплату кредита и все такое. А подумать прежде всего о том, что скверного есть в моей душе, в моем сердце, Следовательно, что сделать, чтобы это смертное в себе искоренить. Вот тогда действительно пост, строгий пост, он пройдет не как-то так напрасно, а действительно принесет пользу для каждого из нас. Ну и в интересном отношении пост тоже строгий. Сегодня, ну, Павку, конечно, благословляет церковь на вкушение масла, елея, но ни молока, ни рыбы, никаких, в общем-то, послаблений желательно сегодня не попускать. Тем более пост всего лишь один день. Есть такие мнения о том, что в этот день нельзя брать руки в руки нож, нельзя кушать арбузы, капусту круглую, потому что, мол, все эти овощи, они как бы напоминают форму головы. Это, конечно, все предрассудки. И такие мысли, они ничего не имеют общего с православным уставом и вообще с православной верой. Пост, он духовный прежде всего пост. И поэтому арбузы сегодня вкушайте, Капусту кушайте, все это брать можно. И поменьше слушайте всяких народных предписаний, потому что часто эти народные предписания, эти суеверия, они идут, в общем-то, в разрез с духом Евангелия, с духом евангельской христианской истины. Если есть какие-то вопросы, лучше всегда спросить у священника и получить нормальный, разумительный, обоснованный ответ на тот или иной вопрос, чем слушать всяческие слухи, половина из которых просто откровенно неправильные и ложные. Вот такое вот вам наставление, прежде чем мы с вами расстанемся. Сегодня, поскольку праздник панихиды мы в нашем храме совершать не будем, перенесем ее.